каких-то коверщи своих, какие я, у нас было звали женочий Твой поцелуй, он жаждет любви, горячей, страстной, сумасшедшей, любви, которой нет пока увы, и сердца временно на них ушедший Только на миг, поверь, не навсегда. И где-то ждет тебя твой рыцарь, пронзит он с шпагой лед, и скажешь сердце да, и вспыхнет пламенем костра, жар птицы. Ты на свете еще кому-то нужен, нужен ей, она нужна тебе. День твой полностью загружен, ночью позови ее к себе. Поделись печалями, сомнением, и при полусвете ночника ты укрой ее любовной шалью, поцелуй устами маяка. Пусть она забудет больно время, Пусть ее прекрасные глаза, Зажигая светом восхищения, Не коснется горечи слеза. Ты на свете еще кому-то нужен, Нужен ей, она нужна тебе. Ночью в сон любви погружен, Не забудь и днем позвать ее к себе. Твоя душа, мол, ластерка, а тило, солнце свит, Зерки на небе родинки, І всяти в уста твої магнітики притягують мене. Ти ясенька, ти квітонька, творіння неземне. Дякую. І, і буквально ще хвилини в нас є смір. Okay. Я попрошу свою подругу допомогти мені в цьому вірші і прочитати. В останні вірш. Все добре, дивіться. Сіннурований вірш такий, зараз Ми сильно хвилин. Ну вот и встретились, поручик милый, Рука легла на золотой погон, Вот дай вам Бог иметь такую силу, Врага разбить, увидеть отчий дом. Батюшкин дом, матушка в нем, Два белых красавца коня. А помните сад, под весенним дождем Вы целовали Сударыня, вас любил без ума. Отданное предпочтение другому. Огорчение свое я на людях скрывал. Сердце же было покинутым домом. Говорите, мадам, что супруг убежал. Вас покинул минуту лихую. Прихватил он попутно весь ваш капитал. Я ж от слова этих только лихую. Пусть сегодня, случайно, мы встретились вновь. На дорогах гражданской войны. Но, быть может, вернется любовь. Была любовь. Будут дни наши счастливые, по